Оці драконові зуби війни ростуть з Севастопольської землі на кожному кроці. Ми на Макензівих горах над Севастополем. Гориці, як бачите, панують над містом. І хто володів ними, той мав ключ до Чорного моря. Але чи не дивно, що і напротязі століть і сьогодні гориці мають ім'я, що звучить суто по-британськи? Містер Маккензі, заступник адмірала Ушакова під час набігів, матушки Катерини на середземномор'я, дуже гарно укріпив ці панівні висоти 200 років тому. Інші британці на російській службі підпирали інші Севастопольські форти та редути. Але пройшло небагато часу, і військо її величності королеви Вікторії прийшло сюди на паровому флоті разом із французами, турками і італійцями лупати усю цю фортифікацію. Це була Кримська війна. 854-85-го років. Що ми знаємо про неї зараз? Окрім кодових гасел типу Сівастополь, город Роскої Слави? Між тим будь-який школяр об'єднаного королівства міг би вам делікатно пояснити, що насправді Севастополь – місто британської слави. Сколько Великобританія то війну виграла, а імперія російська проиграла. І не по очках, а заявною перевагою, як кажуть у боксе. Інша річ, що йшлося в основному про контроль над протоками та іншою спадщиною занепалої Османської імперії. Заради таких гарних речей тоді об'єднався весь великий цивілізований світ. Щастить британцям, вигадуючи гасла, вони відразу починають над ними іронізувати, щоб лишитися живими людьми і не забронзовіти. Не вистачає фантазії уявити собі, що, приміром, в 68-му році в Союзі міг вийти антивоєнний фільм про адмірала Нехімова та Матроса Кошку, а британець Тоні Річардсон зробив злу сатиру на рідних патріотів, для яких людське життя копійка. Що наші пролетарські інтернаціоналісти нам його не показали. І цього бідного містера Нолана з бригади легкої кавалерії, і саму ту бригаду, що майже вся полягла під Балаклавою, побила не уральська шрапне, а побили їх очіпки патріотичних леді, гасла на стінах пабів та ще підписи під мобілізаційними карикатурами. Я автор і создатель Британського меморіального комплексу. а также автор книги о пребывании британских войск на территории Севастополя, войск на территории города Севастополя, период Крымской войны. И содержатель депозитария. Ну не будем говорить, что на свои деньги, ладно, то раздражать их. И содержатель депозитария с полным компьютерным банком данных, данных по участии британских войск в Компании. В крымской кампании. Да, да, да. За это время можно еще сказать следующее, что за период после того, как мы с Лордом Каллаганом, бывшим премьер-министром Великобритании, заложили первый камень у основания Каткартова, Лорд Каллаган... Каллаген, Каллаген, это который перед Тэтчер был премьер-министром Великобритании. Вот с тех пор британский комплекс, который был построен в течение года, посетил около трех тысяч британских туристов. Среди них масса маркизов, лордов, ну не масса, вы думаете, литературно все это оформите, Маркизы, лорды, в том числе э, прямые потомки участников Крымской войны. Э, лорд э, Кардиган. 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 Это главный герой крымской компании, который во время балаклавского сражения скакал впереди всех на лошади. Ну да, возглавлял, ну, Британия это все знает, который возглавлял легкую э, дивизию. То есть легкую кавалерийскую бригаду конную, да, состоящую из одних аристократов Великобритании, которая погибла здесь, в Севастополе. I do not propose to recount my life in any detail. What is what? No damn business of anyone. What is what? I am Lord Cardigan. That is what? Them cherry bums, use them tight. My cherry bums, I keep them tight. Ten thousand a year out of my own pocket, I spend to clothe them. A master cut their sharps, their swords, and I keep them tight stitched, cut to a shadow. Rocky, my man. Probably the in the Тишаються кістки, залізо і невтерпна цікавість істориків, котре на свою голову кортить докопатися до істини. Колишній солсекретний полковник Валерій Іванов, що нині завідує зовнішніми зв'язками Севастопольського місьвиконкому, як для чиновника, має дві великі вади. Він ентузіаст історії Криму і знов-таки на свою голову доводить справу до кінця. Його неповторна кар'єра як пошуковця починалася тут, у Кадикольській долині, на місці Балаклавської битви. Кладбище раньше находилось в этом самом месте. Здесь сейчас садоводческий кооператив. Все разрушили. Здесь выращивают огурцы, помидоры. Вот в течение 20 лет уже действует кооператив. Но внутри это останки. И поэтому, честно говоря, иногда в воровское время, ночью, мы приходили, раскапывали, вытаскивали из плитки, вытаскивали некоторые ликвии Крымской войны. И все собирали в музеи. Но это еще было, когда я был еще майором. Когда я был полковником, я этим делом не занимался. И вот так вот эта вот территория уже оказалась занята. Поэтому я попросил в городском совете, дайте мне кусочек 50 метров правее, и мы там построим британский комплекс. Дали землю, разработали проект. Проектом предусматривалось, для того, чтобы выровнять, сделать это все на уровне 200 метров, нужно было построить подпорные стены. Трехметровые железобетонные подпорные стены сначала установили. А размер их 40 метров на 40 метров. Это грандиозная стройка. За последнее время ни в Украине, ни в России подобного не строили. Потом я почитал, оказывается, что погибли английские корабли здесь. И в одном из заливов, в Качинском заливе, видите, лежал английский корабль. Я нашел карту, надел на себя ласты, маску и нырнул вместе с группой ребят. И на шестом галсе находим английский корабль, который лежит. На этом корабле оказались две огромнейшие пушки английские. Вот такая э, толстая кора на них, ну, там все там было, там камень, все что угодно. Четыре бутылки виски. Целые мы их вытаскиваем, четыре бутылки виски, замерзли, открыли, посмотрели, виски. Они в ракушках. Откупорили и выпили здесь же, холодно было. Одну бутылку мы случайно разбили. Одна бутылка стояла у меня долго дома, пока не приехал к нам сюда в гости бывший премьер-министр Великобритании Лорд Каллаген вместе с президентом Фордом. У меня был здесь свой частный музей построен первый, но я смог собрать все экспонаты, все-таки собирал это 20 лет, и показал все это мы Вот они приехали ко мне. Они когда пришли в музей, я им показал все эти экспонаты, конечно, они были страшно поражены, там было очень много интересного. в том числе я им открываю бутылку и наливаю. Он говорит, нет, я не могу пить, это очень дорого. Это, говорит, виски, это 140 лет. Я говорю, да пейте, у меня в сарае еще лежат. Ну, шутки, шутки, на самом деле так оно и оказалось. Он попробовал виски, сказал, что это очень качественные виски, что это вообще и вот отсюда потихонечку, начиная с лорда Каллагана, начинали потихонечку отпивать. Сейчас я дам попробовать его. вам. So good. Under the wide and starry sky Dig the grave and let me lie. Glad did I lift and glad did die. And I laid me down with the will. This be the verse you grave for me. Here he lies where he longed to be. Home is the sailor, home from sea. And the hunter home from the hill. Під зорями у глибині, дайте новічний спокій мені, Гарно життя про минули дні, то негарна і смерть хіба, ось вам для мого каменя вірш, жив за любки, ще й пішов не гірш. Давайте помолимося разом за те, щоб віднині й до віку В Кадикольській долині та на Сапун горі замість крові та куль знаходили лише отакі черепашки та шепшину. In the memory of all who fell in those damned imperial wars. Пам'ять усіх, хто загинув в теклятых імперських війнах.